Внедорожник УАЗ, лучшая машина, внедорожник УАЗ, бог плохих дорог. О, зима по новой пришла. Вон что творится. Не понять. Ай, красота. Красота. Ой, устал как собака. Еще маленько осталось. Чуть-чуть. Метров 100, может меньше. Ну что, мы это сделали. Фу, вышел на равнину. Ой, ура! Сосна здоровая какая, ветвистая. База еще не видно из-за угла. Ой. Лёшка. Одна. О, две козы тут шарились. Две Лёшки. Плохо видать. Ну и то. Мне очень приятно. Дошел.
Ай, ты падла. Ушел. Куда? Знают музыку, знают ее хорошо. Рич Блэкмор, гитарист Deep Purple, он говорил, если музыкант не знает классики или джаза, он не может называть себя рок-музыкантом. К сожалению, у нас просто шоу-бизнес не является именно бизнесом. Для некоторых людей баловство, а для некоторых средство выживания. Мы находимся в гостях у двух известных режиссеров, американских режиссеров.